Дорогие друзья, сегодня частично онлайн, частично офлайн, частично не знаем как. Мы начинаем Ночь музеев, Эрмитажную ночь музеев, которая вообще-то будет музыкальной, и это совершенно необыкновенно красиво, и так еще раньше не было, будут редкостные инструменты, и все будет интересно и увлекательно. Но кроме интересного и увлекательного будет еще очень серьезно. Это традиция Эрмитажа. Мы сегодня представляем публике материалы раскопок Охтинского мыса, раскопок на Охтинском мысу. На самом деле то, что мы делаем, это серьезный и правильный способ участия в диалоге, который сейчас идет вокруг Охтинского мыса. Это не всегда диалог, а должен быть диалог. Для того, чтобы понимать, о чем говорить и спорить, мы вот сегодня представляем материалы, которые хранятся в Эрмитаже, благодарны археологам, которые передали их нам на хранение, материалы, которые рассказывают, что, собственно, там было, что там найдено и что может быть в музее, когда он будет создан. Даже сама история того, как эти вещи оказались в этой именно земле, она уже увлекательна и может быть основой того, что сегодня называют нарративом рассказа, связанного и с музеем, и с Охтинским мысом, и со всем тем, что там находилось, и ниншансами, и всеми остальными вещами, включая неолитическую стоянку. Здесь, в общем, есть много о чем рассказать, а хороший рассказ построит потом хороший музей, который рано или поздно в том или ином виде возникнет и станет частью сети археологических музеев, я надеюсь, в Петербурге, потому что я тупо повторяю, в Петербурге не хватает музея архитектуры, в Петербурге не хватает музея археологии. Я вот так приветствую всех тех, кто сегодня придет на Ночь музеев. Она вот действительно будет, мне думается, это важно по Эрмитажному, будет сочетать в себе развлечения ночные и очень серьезно, одно из самых серьезных проблем, которые сейчас важны для культурной жизни Петербурга. Я благодарю еще раз наших коллег, всех тех, кто это накопал, всех тех, кто нам это передал, и всех тех, кто это хранит, изучает, будет изучать, исследовать. Мы находимся в манеже Малого Эрмитажа, где открывается выставка «Ланскрона Ниншанс Петербург. Археологические открытия на Охтинском мысу». Здесь представлены вещи, которые найдены в результате археологических раскопок Петербургской археологической экспедиции в 7-9 годах и позже переданы на хранение в Государственный Эрмитаж. Собственно, сами вещи относятся к 3 периодам, которые выделяются на Охтинском мысу. Это времени крепости Ланскрона, 1300-1301 год, шведской крепости Ниншанс 17 века и периоды, относящиеся к Охте как окраине Петербурга. Самые интересные вещи из экспозиции по Ланскроне – это наконечники стрел и дротиков, которые найдены были в рвах крепости и относятся к времени ее штурма, а также деревянные предметы, которые происходят из так называемой башни Ланскрона, то есть заглубленного сруба, и характеризуют жизнь гарнизона. То есть это лопата, части бочек, части воротного механизма от колодца. И я всех приглашаю посетить эту выставку, особенно сейчас, когда Охтинский мыс снова находится на обсуждении, можно посмотреть, что же здесь в действительности было найдено.